Простор живого белого стиха, бескрайнего, как снег под Оренбургом. Иль поле летом, лишь ковыль, ковыль, неясный мир метелок серебристых, колышащийся, как вода в реке. Я ничего на свете не умею. На удивление. Только рифмовать. Ни умных рук, завидная работа, ни точная работа головы. Ничто в моей судьбе не получилось. Лишь это путь, не будь, заряд, подряд. Ну, там еще сомнительная рифма, покинутую киноварью. Все. Да-да, я помню, рифмы, форма строф, гиперболы, сравнения, литоты. Все это только средство для того, чтобы выразить страдание или радость, которые не выразит никто, а лишь поэт, простите, стихотворец. И этому нельзя, мол, научиться. А надо ли? Народ считает – нет. Хоть в этом сам себе не признается. Вот я себя и рифм решил нарочно, чтобы свое безделье благозвучим не украшать. А все одно – балбес. Сейчас во двор спущусь я, где неделю стоит заглохший мой недвижный опель, серебряный, чумазый, укоризный, беспомощной профессии моей, и буду шарить безнадежным оком по белому безлюдному двору, куда, быть может, выйдет человек, рифмующий бесстыдно мой и твой, но что-то понимающий в моторе.